Субвенція на виплату соціальної допомоги на дітей сірі та дітей по складі опікування 628 тисяч. Субвенція з державного бюджету на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям. По догляду за інвалідами першої і другої групи 40 мільйонів 314 14 тисяч. Субвеція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання пільг та житлових субсидій на оплату електроенергії, природного газу, значить, 4 мільйона 336 тисяч. и субвенция бюджетом на придбание, на дание субсидий на предбаня твердого палива твердого, широкого до скрапленного газа 3 восемьдесят 581 тысяча. Вот эти суммы у нас распределены по управлению социальной защиты и уже в январе мы начнем выплаты согласно этих сумм утвержденных этой сессии. Вот такие внесенные изменения в районном бюджет на рассмотрение депутатов. Благодарю за внимание. Да. премьер министр анонсировал повышение заработной платы бюджетников. Сколько больше будут получать учителя, Нет. насколько больше будут получать врачи в да. этом Там предусмотрена тарифная сетка. Значит, у нас сегодня повышение заработной платы, минимальная заработная плата с 1 января 1378, с 1 мая 1450 и с 1 декабря 1550. 73 пересматривает оплату индексации. И, к сожалению, мы обнулили эту всю индексацию в декабре месяце, и с 1 января будет начисляться заработная плата, плюс все обязательные выплаты, и индексация будет выплачиваться в том случае, если с 1 января введем изменения в закон про индексацию, если индексация будет индекс, индекс инфляции будет больше, чем 103%. Мы предусмотрели в каждом учреждении такие суммы, ну, не готова сказать, что мы обеспечим полностью, потому что до конца индекс инфляции мы не знаем. Но эти суммы предусмотрены. Но на сегодняшний день индексацию у нас пока не получают, хотя закон про индексацию действует. То с 1 января был внесен изменение в этот закон, потому что если индекс мы начисляли свыше 101%, то с 1 января... Этот показатель 103%. То есть если будут 103 и 1, то уже будет начисляться опять индексация. Вот вы сейчас ответили в, лучшую, в лучших традициях Я простой вопрос задаю. Сколько получал учитель в декабре и сколько учитель будет получать в феврале? По вашему мнению. Будет получать меньше. Любой работник. Любой работник будет получать меньше. Потому что сегодня индексация у нас официально не начисляется. Мы ее обнулили ее в декабре Коллеги, это простой вопрос, это сложный и важный вопрос. Это я задаю для того, вот этот вопрос, чтобы учителя и врачи не шли ни в доцентр кабинет, а тем более ко мне. За разницу в зарплаты нужно идти к примеру. Это было понятно. Можно записаться Уважаемые да. коллеги, есть еще вопросы? У меня есть вопрос. Иван вот, э, я так думаю, что сегодня... Э, мои коллеги поддержат проект решения предложенный вами, и мы отдадим городской больнице часть денег, которые мы смотрим на медицину. Да? Какой сегодня предлагается механизм контроля за использованием этого?